Ну, за компьютером тебе неудобно фактически играть, потому что тебе нужно нажимать на клавиатуру, а здесь вот такие вот удобные джойстики, и удобно управлять, можно поворачивать голову вверх, вниз. Мне понравилось больше всего, как нужно стрелять, и потом в конце игры там дают тебе такой огромный бластер, и ты стреляешь всех этих ковбоев, было круто. Я думал, что мои очки будут мешать моей нормальной игре, потому что я плохо вижу. Но при входе я понял, что это не так, и очки, которые мне надели, они полностью поддерживают эти, и я себя там отлично чувствую. Эффект реального погружения, потому что на джойстиках было вибрации, когда ты разряжаешь кубики, прям чувствуешь, как будто у тебя есть продолжение руки, и мне даже было страшно. Если бы у меня были очки виртуальной реальности, вот, у нас в школе скучные уроки. Я бы хотела одеть их и там летать. То, что можно было творить все, что угодно. Я нашел в мусорке пончик, я съел его. Виртуальную реальность применяют как лечение для людей с болезнями, как аутизм или психическое какое-то расстройство. Они играют в симуляторы и, они вылечиваются. Я ходила по досточке, мне было безумно страшно, потому что такое ощущение, будто я сейчас реально сорвусь, и когда ноги чувствуют эту досточку, а руки просто летают. Во второй раз, когда уже прыгала, я стала более увереннее, и, в общем-то, помогла мне борьба с фобией. Например, ты работаешь на какой-то работе, где ты тратишь много нервов, а можешь поиграть в виртуальную реальность и снять напряжение. Мне ничего не обещали, но я получил удовольствие от этой игры.